20 faits prouvant que VV Poutine est l'Antéchrist. Seigneur, bénis-nous. 4e partie. Paix à tous, gens du bien, qui cherchent le salut de leur âme et le bien de leur patrie, qui a tant souffert. Nous continuons de révéler des faits concernant le fils de la perdition, VV Poutine, l'Antéchrist. Nous en sommes au 14e fait. Peuple russe, chrétiens orthodoxes, réveillez-vous. L'Antéchrist marque déjà l'humanité de son empreinte. Voyez comment l'Antéchrist, par l'intermédiaire de ses serviteurs et de tout son système numérique, appose déjà sa marque, le nombre de la bête, 666. Et il le fait en utilisant la nanotechnologie biométrique dans les hôpitaux, les banques, les bureaux des passeports, les supermarchés et autres lieux. Voyez en Russie, sous le contrôle de cette progéniture du diable, un système moderne de contrôle total et d'asservissement des personnes par l'identification numérique est mis en œuvre à l'un des plus hauts niveaux au monde. Le contrôle numérique s'intègre de plus en plus dans tous les aspects de la vie des gens, grâce à la biométrie et aux nanotechnologies. Les documents papier et l'argent liquide sont retirés de la circulation et remplacés par des documents électroniques et une monnaie numérique. Сегодняшнее наше согласие с этим вторым этапом будущей технотронной диктатуры, а первым было введение в свое время ИНН, в эсхатологическом смысле означает соучастие в построении, предсказанного в Священном Писании еще 2000 лет назад, грядущего царства зверя, то есть Антихриста, который должен будет явиться на международной арене в виде всемирного президента и глобального религиозного диктатора в одном лице. И финансово-политическая элита, подготавливающая его приход, шаг за шагом добивается данной цели, превращая все население планеты в обезличенную киборгизированную биомассу, иначе говоря, в биороботов, с вживленными в тела микрочипами, что будет уже кульминацией всех вышеупомянутых человеконенавистнических процессов. Dans l'Apocalypse de Jean, le théologien en lit. Et il fit que tous, petits et grands, riches et pauvres, libres et esclaves, reçussent une marque sur leur main droite ou sur leur front, et que personne ne put acheter ni vendre sans avoir la marque, le nombre de la bête ou le nombre de son nom. Apocalypse 13. Examinons ce passage des Écritures à la lumière de notre réalité. Les chrétiens orthodoxes ont appris à croire que la marque de la bête apparaîtra lorsque l'Antéchrist sera proclamé et que chacun aura alors le choix. Voilà comment les faux théologiens et les faux prédicateurs modernes, les Ossipov, Tkachev, Kouraïev et autres, sèment la confusion. Ce guide aveugle d'aveugles parle du moment et des actions de l'Antéchrist en ces termes. L'Antéchrist viendra, l'Église sera persécutée, et au milieu ou à la fin de son règne, il y apposera son sceau. Il convoquera les chrétiens et leur demandera « Renoncez-vous à Dieu ou non ?» Si quelqu'un renonce, il lui apposera son sceau sur le front ou la main. S'il ne renonce pas, il sera mis à mort. Et c'est précisément ce qu'enseignent aujourd'hui les faux prédicateurs qui abordent ce sujet d'une manière ou d'une autre. Mais en réalité, il en sera tout autrement. En réalité, personne n'annoncera rien. Tout se fait en secret et avec ruse. Les gens trahissent Dieu en acceptant le nombre de la bête, figurant dans les documents de l'Antéchrist, en se soumettant à la biométrie et à la piqûre. Quelle immense tristesse et quelle trahison massive et sans précédent de Dieu. Saint Lavrenti de Tchernigov a prophétisé que les gens feraient la queue pour recevoir le sceau de l'Antéchrist. En 2021, cette prédiction s'est réalisée lorsque des personnes ont fait la queue pour recevoir une injection d'arnhem contre la maladie du scorpion, COVID-19. В Петербурге желающие вакцинироваться подрались в очереди у прививочного пункта. Инцидент произошел в торговом центре «Жемчужная Плаза». Конфликт возник из-за разногласий по поводу места в очереди. По словам очевидцев, из-за нехватки препарата приходится стоять по полдня. Это бардак просто. Мы стоим по 10, по 12 часов. Вы представляете, тут уже дерутся в очереди. Вакцины привозят мало, не довозят. Люди по несколько дней стоят. Dans l'Apocalypse, cette injection est appelée le tourment que cause le scorpion, voir Apocalypse 9 sur 5. Après cette injection malheureuse, les gens ont commencé à tomber malades et à mourir en masse. 9 mois après l'injection, les personnes avaient formé un troisième brin d'ADN à partir de nanoparticules. Dans chaque cellule de l'homme étaient inscrits les mots de renoncement à Dieu et d'adoration de Satan. C'est véritablement une technologie diabolique.
Предлагаем беседу с Энтони Пэтчем. Он расскажет о том, каким образом 5G будет влиять на появление третьей спирали ДНК. Мы уже знаем, что 5G есть. Если кратко, они говорят вам, что технология будет запущена через 3, 4, 5 лет. Не верьте тем срокам, о которых они говорят. То, о чем я говорю с 2012 года, это третья цепочка ДНК, состоящая из мусорных частиц ДНК, которые будут запущены путем получения электромагнитного сигнала. И сегодня я буду говорить о том, что же это за сигнал, как он будет действовать. Но если вы принимаете метку зверя, вашей ДНК, эти спящие частицы ДНК станут активироваться. Я начну с того, что мы стали мишенью 5G. И то, что мы стали целью 5G, начинает активировать наночастицы, производящие дублирование, воспроизводство, копирование ДНК. Эту третью цепочку ДНК. В настоящее время ДНК могут модифицировать через наночастицы, наноустройства. Мы вдыхаем эти наночастицы через аэрозольное распыление химиотрасс, через ГМО-продуктов. Внутри наших организмов находятся спящие наноклетки, которые могут быть активизированы с помощью микроволновых импульсов. Скоро вас лишат доступа ко всей информации. Вас лишат доступа к криптовалютам. Вы можете владеть миллионами долларов в криптовалюте. И если вы не получите метку зверя, вы не получите доступа к вашим накоплениям. То же самое и с вашей ДНК. Это касается любой сферы нашей повседневной жизни. Если вы не принимаете метку зверя, у вас не будет доступа к блокчейну. Люди, которые говорят «я хочу иметь доступ», они уже трансформированы через коллективное сознание, запускаемое и контролируемое квантовыми компьютерами. Это уже существует в настоящий момент времени. Все эти компоненты и инфраструктуры системы зверя. Это не будущее, это не постепенная реализация планов. Это уже сейчас существует. И мы находимся на пороге прихода мирового лидера Антихриста. А те, кто останется вне этой системы, будут сокрыты, получат защиту от Бога и будут вне этого сценария. Третья цепочка ДНК будет проявляться в людях, которые совсем не будут даже осознавать, что в них происходят какие-то изменения, и что их мозг теперь подсоединен к технологиям. Вот почему Илон Маск говорит о нейронном кружеве, обеспечивающем интерфейс между мозгом человека и компьютерными системами. Должен сказать, что Facebook делает то же самое. Если говорить более подробно, то жена Цукерберга, который педиатр по профессии, который участвует в вампиризме в Кремниевой долине, это просто одержимость, когда они переливают детскую кровь взрослым людям. Этим занимаются целые компании. Они занимаются разработкой интерфейса, который будет контролировать мозг человека. Обратите на это внимание. Это уже помимо нейронного кружева, которое вводится при помощи инъекции в артерию и затем кровью доставляется в мозг, попадает в нейроны и синапсис и обеспечивает интерфейс. И эти ребята публично на самых разных уровнях говорят о механизмах этого интерфейса между человеческим мозгом и компьютерной системой. А я хочу вам сейчас заявить, что интерфейс – это и есть третья цепочка ДНК. Ainsi s'accomplir les prophéties de Saint Nil et du Jean Vyacheslav de Djebalkul. L'application d'un marquage isotopique à 3,6 sur les personnes à l'aide de caméras photo et vidéo biométriques a commencé vers 2017 et dans de nombreux endroits même plus tôt. Après de telles pratiques sataniques, les gens tombent complètement sous le pouvoir du diable. Peuple orthodoxe, réveillez-vous. Si selon vous Poutine n'est pas l'antéchrist, pourquoi commet-il tant d'actes qui lui ressemblent? S'il a déjà commis nombre de ces actes, pourquoi le diable aurait-il besoin d'un autre antéchrist? Poutine est véritablement le fils de la perdition. Nous vous en avons déjà fourni de nombreuses preuves, et nous vous en fournirons d'autres. Вы приняли его, он вам печати на лоб бам-бам-бам-бам побабахал. Вот так вот. Поэтому сейчас, пока Илья находится жив, пока две масляные живы, пока Церковь Христова еще с двумя масляными находится, будет у всех людей будет возможность спастись. Кто получил там укализацию, кто получил биометрию, кого Бог приведет, у этих людей у всех есть возможность спастись. Ибо Господь говорит, руки возложите на них, как делали апостолы, и Дух Святый сойдет. И кого почитали нечистым, более не почитайте нечистым. И на ком печать была Антихриста, более ее не будет. Nous aimerions également attirer votre attention, frères et sœurs, sur les paroles suivantes de l'Apocalypse que nous avons citées. Personne ne pourra acheter ni vendre. De quoi les gens ont-ils été trompés ici? De nombreux croyants attendent une interdiction totale de commerce. Ils pensent que ce n'est qu'après cette interdiction que la marque de la bête apparaîtra. Mais non, l'application de la marque de l'Antéchrist et l'interdiction du commerce se produisent simultanément. Ce n'est pas l'interdiction totale qui précède la marque de l'Antéchrist,
mais bien ces deux processus qui se déroulent en même temps. Écoutez bien, il est important de comprendre que beaucoup de gens, et peut-être même vous, sont déjà porteurs d'une puce électronique portant le nombre de la bête, 666. On implante des puces aux gens, et en même temps, ceux qui n'ont pas encore accepté la marque de la bête se voient interdire l'accès aux biens terrestres. Ce processus bat son plan, et de nombreux hérétiques et schismatiques qui se considèrent comme orthodoxes attendent toujours la venue du tsar orthodoxe, la venue de l'antéchrist, la venue de son sceau. L'antéchrist est déjà parmi nous et nous détruit. Et pourtant, vous continuez d'attendre avec une prudence fente, de peur qu'il ne soit autorisé à entrer chez nous. Quel terrible et fatal obscurcissement.